дальше у нас воскресенье и возрождение УФ, УФС. Команды, которые в первом туре проиграли, вот, они встретятся между собой. Возрождение, я им столько дифирамбов выдавал до начала сезона, вот они не оправдали в первом же туре, но кто знает, может просто ребята перегорели от таких комплиментов. Ну, посмотрим. И наш вьетнамский клуб ОФС, посмотрим, смогут ли они найти свою игру в своем втором официальном матче, но думаю все-таки возрождение 55 и ОФС 45, То есть, а счет какой счет, ну я буду надеяться конечно, что ОФС забьет свой первый гол, но не отрицаю того, что возрождение может победить со счетом где-то 3-1-2-1, большого счета думаю здесь не будет. Думаю, что а я думаю, что возрождение против... после 1-6 против Атлетико, мне кажется, они побегут забивать, начнут атаковать и могут пропустить, кстати. Ну, мне кажется, если они начнут атаковать, у них довольно хорошее нападение, они могут набить им торт просто. Ну, я не знаю. Я думаю, ставлю я на возрождение, где-то 3-1, 4-1. Ну, да, довольно-таки интересный матч для Гурманов будет, то есть посмотреть. И дальше у нас новичок лиги, который вот только зарегистрировался, это Донбасс, который играет вместо стандарта и играет он на выезде против Сокола. 10-50 игра. Что сказать Соколу, чем помочь, кто такой Донбасс, абсолютно неизвестно. Поэтому Сокол, думаю, должен будет диктовать свою игру и независимо от того, какой соперник, должен будет показать, на что он, так сказать, готов в этой лиге. То есть не знаю уже соперника готовится там, uh -huh. изучать его игру или там смотреть как они до этого сыграли а вот просто прийти и сыграть свою игру а Донбасс ну я хочу пожелать вам удачи в выступлении в этом сезоне и надеюсь обязательно увидимся на поле я думаю все таки Сокол потому что они уже поиграли на этом поле много чего знают всякие горбочки там нюансы Люк посреди поля они тоже знают ну мне кажется Сокол Хорошая команда, но Донбасс должен быть, бой, мне кажется. Я их и не видел, не знал никого. Ну. Но, но однозначно, каждая команда моя. Да, вот да, может они там приедут бразильцами назначнее. Вот, однозначно. Но не Ренат знает. Леонидович Ветправый С кращих. Но по крайней мере опыт подсказывает, что не бывает таких очень-очень ярких новичков. Бывает, если команда, к примеру, вообще неизвестна, то чаще всего эти ребята должны определенное количество времени наиграть в лиге. А если команда, допустим, вот, к примеру, как Олимпий, то есть они просто пересобрались. Возрождение тоже перес, просто пересобралось, но у них не получилось пока что это. пересобрались? А мы играли, просто название поменяли. Вот, они поменяли название, то есть команда... А в какие вылези играл? В, играли? Играли? А? Какие в пятый. пятый. пятый играл? седьмое место. Давайте, а, а что это вы напоминаете? Ну, ну ладно, ну, не важно. тема Переходим дальше к центральному матчу тура. И в воскресенье в 12.40 обязательно придите посмотрите этот матч. Олимпик, Атлетика 2. Вот ты придешь? Я не смогу быть на вашем матче, потому что на для меня это день для Бога. Никакого футбола, только Бог. Так вот, и Олимпик, и Атлетика выиграли свои матчи в первом туре. И это вторая, так сказать, противостояние тех команд, которые между собой, которые выиграли. То есть это и тайм Монте-Карло, но Тайм монте карло не настолько интересная, потому что Тайм все-таки выиграл техническим нокаутом, так сказать. А Олимпик, Атлетика, то есть вот здесь сразу третий тур свел такие две довольно-таки сильные команды. Но я не стану отрицать, что мне кажется, что Атлетика победит. Если угу. не хочу Диму оскорбить или ну, помочь, к примеру, им наоборот, чтобы там атлетика расслабилась или еще что-то. То есть для атлетика вроде бы у них там совпадает, то есть не совпадает, точнее, по матчам, угу. то есть команда их не в третьей лиге должна отыграть вроде нормально. Я этот матч в воскресенье, поэтому вроде никаких накладок не должно быть. Но чтобы я хотел вам посоветовать, чтобы вы поинтереснее играли в атаке, потому что защита там более-менее... Хорошая, то есть они... Димон, ты забывал? Ну, когда как, когда как повезет. Могу 4 забить, могу ни одного не забить. Ну, ты играешь нападника, что че... Ну, в прошлую игру с Бадаладжаром играл раз в первом зале защите, Я могу и там, и там стоять. Универсал. И даже воротником. Так вот, небольшая, буквально, на стороне атлетика, то есть угу. 55 Пророк, на 45, да. Окей, Дима, що ти можеш сказати про? Іспанське іспанське дербі. того, ну, от, окрім того, що це французько-іспанське дербі, а що ще ти можеш сказати зі своєї сторони? Ну, ми теж -то боїмось, точно. Я вірю, наша команда настроїлась на гру. Ми на кожну ігру, в принципі, настраиваємося. Ну, по розказам, що Атлетико це дуже хороша команда. Я їх бачив ще в прошлом году. Там у них играет два, два, как я помню, очень хороших игрока. Я, напада... я, я, я перебью, я не говорю, что она очень хорошая команда, просто на фоне некоторых команд она смотрится лучше. Ну посмотрим, я не играл с ними, я их видел, там знаю у них нападающих хорошие. три забил в прошлой игре. Ну будем как-то думать, что с ним делать, ну потом посмотрим. Выйдем на поле, главное не это, до игры не проиграть, им. а то все будет нормально. Если мы им даже проиграем психологически, то если пацаны выйдут и скажут, что зачем нам играть. ну я думаю, мы такого не сделаем, потому что у нас собранная команда хорошая. Сберемся правильно на игру, я думаю, у нас есть шансы их победить. Окей. Okay. Это был последний матч тура. И еще небольшое, так сказать, объявление от меня и пожелание собственно от судейского комитета. То есть да. для капитанов особенно. Когда вы, ваша команда приходит на игру, желательно написать на листочке на 4 к примеру, кто будет играть в этом матче. Потому что это и судьям лучше, и для меня, как редактора, тот, кто будет следить за всеми бомбардирами лиги и подсчитывать голы, и в конце сезона этот бомбардир получит у нас кеды, подарок. Стречнингского рынка, кеды. А между новыми шулявцами, что у в таких... Смуглих, смугляли, <htuch> хлопців з Донбасу, шахарів. Ти ще з Донбасу. До Донбасу моє вітання. Добре, хлопці, вам дякую, що прийшли. І, мабуть, усім можна скажемо. О,